И снова всем здравствуйте! Сегодня у нас i40, канашка. Все как обычно, все как у всех. Стук-бряк. Бряк-стук, стук-бряк. Ой, пробег у нас вообще детский, вообще смешной. 60 тысяч километров. Ребят, ну все как обычно, зима. Минусовые температуры и задиры. Плюс к тому заменили масло совсем недавно. И, как я понимаю, сразу же практически мотор застучал. Залили масло Shell. Shell заказали с интернет-ресурсов. То есть у нас есть всякие там Яндекс.Маркеты, Сбермаркеты и там тому подобные вещи. Вот из подобной сети было заказано все вот это дело масло Shell. Ребят, ну я вообще крайне скептически сейчас к этим маслам отношусь. Да, они были хорошие, но в наше время, блин, мне кажется, 99% это все паленка с Казахстана, которая, блин, даже в Жигули бы я не стал заливать. Очень страшно такие масла заливать. Надо ли те, которые действительно напрямую импорт есть в Россию. Либо наши масла, то есть Лукойл, что там, газпромовские масла, многие хвалят, да, заливают. Ну, правда, не намного хватает, там 5000, они начинают свои свойства терять, выгорать и так далее. То есть надо менять его пораньше. Но лучше его заливать, чем непонятно, вроде, да, картинка красивая, Shell, но что там внутри вообще не факт, что там Shell, далеко не факт, что там Shell. Бывает такое, что и промывочные масла впаривают. Сам попадал на такое дело. Поэтому с маслами надо быть аккуратными. Возможно, и причина стала масло ужасное, плохое. Посмотрим, что там у нас внутри по состоянию. Может, сейчас разберем. И там гуталин будет чернейший. Ну, естественно, тогда виновато в этом масло. И опять-таки, еще раз повторюсь, ребят, морозы сильные, машина раз-два попробовали стартером покрутить, она не завелась. Не надо мучить ее дальше. Вы запустите и сделаете только хуже. Она 99% что у вас забрякает, задерет. Потому что все это дело будет на сухую работать. Учитывайте этот момент. Так, ну что, давайте будем приступать к разборке и все это дело показывать вам, что у нас внутри происходит, за такой пробег произошло, какие вкладыши стоят. Рестайлинговый i40, я понимаю, где-то, наверное, 15-16 год у него, у этого автомобиля, честно, я что-то даже не узнал. Ну, как-то так, работаем. Разбираем автомобиль. Ну, при таком пробеге, как и следовало ожидать, все шланги очень мягкие, ничего нигде не порвалось, не сломалось, защелки тоже все также снялись, без каких-либо проблем, ничего рассохшегося нет. Катализатор стоит в данном случае еще на автомобиле, через верхнюю лямбду посмотрим его состояние. Мотор внутри, ну да, чистенький, ничего такого криминального я здесь не вижу. Цепь не вытянута, вообще натяжитель не вышел, то есть все везде натянуто, и она практически шток не вышел, поэтому, естественно, оставляем, меняем только вот этот вот одноразовый натяжитель. Также достанем, посмотрим сеточки ВВТ, в каком состоянии, бывает, что они рвутся, и обязательно их надо менять. Так, еще какие моменты, да, в принципе, больше ничего такого здесь у нас нет, не обнаружилось. Сейчас убираем ГРМ, распредвалы, достаем ГБЦ, смотрим на цилиндре, что там у нас по поршням. Так, ну-ка, лампочка есть. Ну, здесь тоже нагара не сильно много в тракторах впускных. Работаем дальше. ГБЦ сняли. Прокладка уже стоит у нас сотая, то есть отверстие здесь у нас есть, да, видно, нового образца. Ну, как нового, предпоследнего. Больше всего задран у нас первый цилиндр. Второй, третий, четвертый. Больше всего первый. Вот он звук-то и издавал. То есть стучащий звук был именно от него. Не четвертый, а первый. Вот такие вот дела. Так, ну что, осадок от антифриза тоже видно дало. Сейчас осталось у нас два болта, достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал, на вкладыши, шатунные какие стоят. Возможно, здесь уже стоят красные, нормальные. Как-то так, продолжаем работу. Мотор у нас лежит полностью, ребята, разобранный на столе. Давайте начнем с блока. Вот у нас гвоздь программы, первый цилиндр. Не так плохо видно, так получше, да? Второй, третий, четвертый. Сторона впуска. То же самое, больше всего у нас первый цилиндр, ребята, первый, вот он, первый, а не четвертый. Четвертый, вот эти вот три одинаково. Больше всего этот стуком был отсюда. Пластинки достали, то есть здесь они разные идут со стороны впуска, со стороны выпуска, их не перепутать, но все-таки в любом случае метим всегда
Делать будем фрезеровку. Почему? Потому что прогибы промеж цилиндров провалились. Вероятно, машина маленько подогревалась когда-то. Ну и раковины от антифриза не очень хорошего. Видели осадок. Такое ощущение, что антифриз уже в данном автомобиле меняли. Это не заводской. Далее, коленвал, зеркало идеальное, слава богу. Все с ним хорошо. Чего не скажешь про вкладыши. Группу видно, но особенно вот средний, то есть третья шейка коренная залетела, чтобы сюда не поела, ничего, просто залетела грязь и провернула, вылетела обратно. Будем менять обязательно. Шатунные у нас, к сожалению, вкладыши стоят, вот это вот опять-таки говно. Здесь тоже видно залетало что-то. Вот разница в чем красного вкладыша, да, и обычного. Залетело, процарапало вкладыш, а красному хоть бы что вообще. Трин трава. Кто-то скажет, так верхний упорный, но, ребят, сейчас речь-то идет не об упорном вкладыше, а о том, что грязь залетела, процарапала этот вкладыш, а красный не процарапала. Вот такие вот дела. Это у нас второй поршень. Снизу, ох, как отличается горелым, конечно же, беда. Видно, да, такое ощущение, что специально черным чем-то покрасили гуталином, хотя кольца еще живые. Ну, пробег действительно небольшой, поэтому по состоянию, в общем, мотора такое ощущение, что действительно пробег настоящий. Кольца тоже живые, а поршень такое ощущение, что крашен это у нас третий. В таком состоянии он. Это у нас первый гвоздь программы. Он самый чистый, но он самый задранный. Колечки тоже чистые, но сам поршень хлам. Четвертый. Кольца чистые. Ну и здесь с одной стороны только грязь. Вкладыши везде. В общем-то, по катализатору, ребят, как я говорил, он на машине присутствует, но есть к нему вопросы. С этой стороны я не заглядывал. Давайте посмотрим, если честно. Сам еще не смотрел. Маленькие кусочки, крошечки видно, лежат. К катализатору тоже приходит уже все, то есть видно, что начал разрушаться, и самое главное, вот уже пошли куски отпадывать. Видно, да? Не хватает кусочка. Вот такие вот дела, поэтому, ну, мой совет, конечно же, вверх не убрать, не составлять, вверх убирать и прошивать на Евро 2. Раньше это на i40 до ресте каталики стояли под машиной в большой банке, сейчас в ресте сделали сверху один и снизу один. Верхний, конечно, в таком состоянии я бы посоветовал убрать. Сейчас будем составлять список работ, список запчастей, отправлять клиентам на согласование и приступать к ремонту данного двигателя. На этом пока все. Снова здравствуйте. Ну что, пришло время собирать у нас i40. Все готово, блок у нас расточен, сделали фрезу, после мойки посмотрели, еще раз все-таки она потребовалась. Все это дело отмыли, все везде чистенько, все хорошо. Начали уже промерять кольца. Кольца у нас, ребят, фирмы НПР стоят. Посмотрели, цилиндры вставили, все замечательно. Не горбатые, самое главное, и зазоры в норме. И компрессионный, и маслосъемный. Поршня у нас в данном случае будет Тейкин. Также здесь установлено маслофорсунки, которые распыляют на выпускную сторону, которую постоянно задирают для лучшей смазки. Ну и в принципе все. Еще раз говорю, форсунки поставить не проблема вообще. Ни заводские, ни вот эти. То есть все это в наличии есть. Оригинальные форсунки с болтами, все это есть. Эти форсунки есть. Оригинальные форсунки, конечно, в разы дороже, но смысла от них я большого, честно, не вижу. Так, по поршням у нас 4,5 соток зазор, в кольцах 2-2,5 десятки зазора. Вкладыши, естественно, будем менять сейчас. Они нормальные, также у нас полные коробки есть абсолютно на все машины. Вкладыши. Сейчас шатуны зажимаем, промеряем, смотрим шатуны во всех плоскостях, не только по вертикали, но и по диагонали, чтобы шатун был не яйцом, не вытянут. Бывает такое, что мотор не стучал, но шатун при том, как его развернули, он деформируется. Естественно, такие шатуны ставить нельзя, поэтому промеряем. Укладываем колено, зазоры проверили. В принципе, все, что нам потребуется. Нам потребуется колечко под полуподдон, задний коренной, прокладка под маслоприемник. Вот это колечко нам потребуется. Ну и в принципе все. Давайте будем собирать. Сейчас коленвал хорошо промываем спиртовыми очистителями, промываем, продуваем, чтобы не было ни пыли, ни грязи. Идеальная чистота должна быть при сборке блока. Во вкладышах, в колене, в шатунах, в поршнях. Все это дело промываем. После сейчас отмываем шатуны, ставим новую поршневую. После того, как надеваем кольца, также этот узел промываем спиртовыми очистителями, промываем. После этого ставим вкладыши, только после этого запрессовываем. Ну, в принципе, как-то так. Давайте будем приступать к сборке блока. Блок у нас полностью собран и готов к дальнейшей установке. По блоку сняли 5 соток, видно, да?
После мойки еще раз говорю, посмотрели, все-таки пришлось сделать. Далее, мотор крутится, естественно, рукой. Коренные вкладыши заменили кое-какие, то есть подобрали все по 3 сотки ровно, зазор в корне. Замечательно. Пластины обратно поставили, как стояли. Шатунные проверили, все замечательно, поэтому вращается без каких-либо усилий, ничего нигде не зажимает. Сальник, естественно, новый, колечко также новое и прокладка. Сейчас по кольцам, кстати, я говорил, да, зазор, что все в норме. Вот так вот у нас, кто-то хотел посмотреть. Ну, кольца новые, поэтому не так видно все это дело. Главное не жалеть масла при сборке вот этого узла агрегата. И идеальная чистота. В принципе все. Давайте снимаем гуся, ставим пластину для автомата и монтируем все это дело на автомобиль. Блок установили на автомобиль. Первый, четвертый вывели вверх. Естественно, все это дело обезжирили, трубку прокинули. Поверхность маленечко здесь промыли и продули, чтобы все было довольно-таки чисто. В принципе, все готово. Естественно, после установки мотора проверяем, что проворачивался бублик. Все везде проворачивается, все хорошо. Бывает, что-то попадает. Перед тем, как протягивать, естественно, мы проворачиваем, потому что всякое бывает. Может, что-то там попало, зажимает его, не дай бог, повредить насос в коробке. Поэтому надо проверять до затяжки и после затяжки. Так, ну, в принципе, здесь у нас все предельно понятно. По голове тоже минимум вопросов, то есть там раковины были небольшие, протирка моментально все убралось, сальники новые, хотя были заводские, мягкие, ну, пробег не сильно большой, по свечам зазор в норме, головка сама по себе ровная, поэтому фрезу не делали, просто старую прокладку полностью хорошо очистили, обезжирили обязательно, катализатор удалили, машина будет прошиваться на Евро-2. Болты мобиловской смазкой обезжириваем, ребят, обычным растворителем. Клапана ВВТ, сеточки, естественно, промыли, поставили все на место. Прокладка у нас 80-я идет в данном случае. Также будем ее брызгать клеем. Вот эти вот слабые места промазывать герметиком. Промеж слоев тоже прокладка идет двухслойная. Ну, в принципе, все. Давайте будем приступать к монтажу головки. Пока протягиваем, собираем тут по максимуму. То есть кондиционер. Хотя кондиционер поставим потом, потому что он мешает передней крышке устанавливаться. Шланги, стартер, датчик колена, ну и так далее. Работаем. ГБЦ протянуто, распредвалы установлены. Все хорошо, все замечательно. Правую сторону по максимуму собрали. Установили ГРМ. Напоминаю, вопросов ГРМ никаких не было. Установили метки, все четенько. Прорези друг на друга. Здесь все совпало. Также поменяли натяжитель, поставили там от НД мотора с усиками, маломальски держат. Сделали сверление в натяжителе, говорю, в башмаке для смазки. Хотя, в принципе, здесь масла и так без этого вообще с излишком хватает. Обезжирили, стыки намазали герметиком. Передняя крышка также у нас отмыта и обезжирена. 2 колечка новых, сальник коренной передний новый. Сейчас устанавливаем ее, устанавливаем клапанную крышку и навесное. Основной столб мотора мы собрали, ребят, осталась мелочь. Я думаю, час-полтора машину будем запускать. Никаких нюансов не вылазит, слава богу, все хорошо, все замечательно. Ну, еще бы они вылазили, пробег небольшой, машина довольно-таки свежая, поэтому отворачивалось все хорошо и заворачивается также. Продолжаем работу. Автомобиль мы полностью собрали, все готово к первому запуску. Старый антифриз вылили, то есть промыли маленький бачок, там очень много было осадка. Все это дело промыли, продули, протрясли, свежий залили, прокачает, уйдет. Также изначально заливаем антифриз через верхний патрубок, задираем его по максимуму, заливаем туда, после этого надеваем шланг, остатки в радиатор. Иначе в i40 это прям беда. Прокачивается автомобиль очень-очень долго, если этого не сделать. Также был очень сильно забитый засранный дроссель. Все это дело промыли, воздушный фильтр, хотя новый стоит. Евро-2 прошивка у нас. Так, какие еще моменты? Да, в принципе, все. По навесному ничего здесь не трогалось. Здесь стоит обгонная муфта, она живая, помпа не шумит, ремень целый. Ну, пробег небольшой автомобиля, действительно. Так, обкатка 3000, не более 3000 оборотов надо, главное аккуратно прикатать. В районе 500 км по рейду надо будет замену масла сделать, потом раз 7000, не реже. Чем больше прогревов, тем чаще надо будет его менять, то есть зимой, естественно, если короткие поездки и очень много прогревов, то почаще надо менять, потому как оно вот это наполняется сажей, масло уже теряет свои свойства. Естественно, смазка уже не та. Достали щуп, посмотрели, если там прям конкретный гуталин, то заменили его. Когда конкретный гуталин, такого быть не должно. Оно должно быть более-менее чистым. Ну, более такое темно-коричневого цвета имеет. А когда прямо черный-черный, это значит, что очень много было прогревов, очень много осадка дало, и это надо все заменить. Иначе вот эта грязь, сажа, она начинает кушать все подряд. И вкладыши, и насосы, и распредвалы, и муфты, и так далее. И пошло, и поехало.
В данном случае ремонт у нас вышел в районе там 113 тысяч за все про все под ключ, то есть за удаление, за прошивку, за все работы, росточки и так далее. Катализатор лежит в багажнике, то есть клиент его сам сдаст, мы их больше не трогаем и не берем, нам они ни к чему и не нужны. Так, какие еще моменты? Да в принципе все, я думаю, основное. Я сказал, бензин 95, ребят, не потому что чище, а потому что октан больше, то есть гораздо лучше мотор на нем живется, детонация на нем меньше, но опять-таки сотый удалить не советуем, это не турбомотор, здесь он ни к чему вообще, и хорошему тоже он ни к чему не приведет, лошадей он не прибавит только проблем, то есть на сотом могут клапана тоже подгорать, не надо этого делать, не рассчитаны эти моторы на сотый бензин. Так, ну что, в принципе все, давайте будем пробовать производить первый запуск. Так, масло, антифриз залиты, клеммы все надеты, ключ в кармане. Первый запуск автомобиля. Так, раз. Оп. Так. Парковка. Давление есть, аккумулятор есть, климат выключаем. Еще раз подкачаем топливо. Ну что, с Богом. Запустился сразу же, давление пошло. Тишина, никаких посторонних звуков нет, все работает тихо, все работает хорошо. Сейчас будем греть до 90 градусов, прогазовывать, смотреть, чтобы ничего не капало, не бежало. После этого ставить защиту, автомобиль можно выдавать. Ребят, также надо следить за чистотой радиаторов, это очень важно на всех современных автомобилях, особенно это касается турбомоторов, это прям немцев касается, это прям очень чувствительные двигателя перегревом, ну и в принципе и корейцы чувствительные, то есть кольца залечь могут на раз-два, турбомоторы позадирать может на раз-два, то есть когда сильно много грязи в радиаторах, естественно охлаждение уже не то, хотя здесь вроде показывает нормально, но здесь будет показывать вам перегрев, когда уже все, швах полный, когда там температура зашкаливает, когда под капотом уже антифриз будет бурлить, то есть обычно люди, увидели, заглушили тут же, выходит, а там бурлит. Но вообще, по идее, когда вот такая вот история, глушить автомобиль сразу не надо, потому что кольца 99% залягут. То есть максимально включаете печку и потихонечку пытаетесь обдуть. Ну, естественно, там, если она уже лезет, если там у вас антифриз выбежал, тогда да, глушите. А если антифриз на месте, просто вот из-за радиаторов, там, особенно когда включают кондиционеры в жару, вот такая вот история происходит. Печку на максимум, то есть надо сначала автомобиль охладить, а потом его заглушить. Но это не касается, еще раз говорю, тех случаев, когда рвутся патрубки и выливается весь антифриз, тогда, естественно, сразу же глушить. Так, ну что, слушаем снаружи и заканчиваем данную серию. Работает тихо, работает ровно. На этом все. До новых встреч, ребят. До свидания.